Странно. Ура! Думал, что... Ура! Он не похож на Курощупа. Ой, привет! А я тебя помню. Мы думали, тебя тогда разбойники убили. Ну, когда налет был. Ты где ж ты пропадал-то столько лет? А меня-то ты помнишь? Я в тот день еще Рози искала, медвежонка своего. После налета родители переехали в Бауэрстоун, но мне там не понравилось. Эй, ты в порядке? Мне вдруг показалось, что ты не слушаешь. Ой, ну ладно, мне пора. Очень рада была тебя снова увидеть. Пока! Я здесь. Очень признателен. Я здесь. Я здесь. Я здесь. Приятно я видеть здесь. Тебя, герой. Он в порядке. Я здесь. Ура! Я здесь. В рамках закона. Ура! Здравствуй. Я здесь. Здравствуй. Ура! Я здесь. Как жаль, что каждый не может быть похож на него. Какой? Я здесь. Мейс, ты лучший. Я здесь. Спасибо. Я здесь. Я здесь. Приятно видеть тебя, герой. Я здесь. Ну и ну. Я здесь. Ура! Я здесь. Он в порядке. Это ты? Великолепно. Ура! Эй! О, привет! Ура! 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 Эй! Знаешь, а ты симпатичный.
Подчиняйся законам. Сразимся бок о бок во имя добра. Я думаю, этот герой очень хор... Ура! Ура! Думаете, я хорошенькая? Один человек на празднике в Гильдейском лесу сказал мне, что да. Мне показалось, вроде бы он в меня влюбился. Вы с ним не говорили? Ой, это ваше? Не может быть. Он правда меня любит. Пишет, что мои глаза как два сияющих солнца. Надо сообщить ему о своих чувствах. Пожалуйста, передайте ему это. Ох, скорее бы рассказать обо всем Фионе. Рада видеть тебя, герой. Сразимся бок о бок во имя добра. Я думаю, этот герой... Эй, герой, можете мне помочь? О, герой! Сэр, мне нужна ваша помощь! Я держу на пляже небольшой куриный аттракцион, но у меня проблемы с призраком. Не знаю, какая курица его укусила при жизни, но после смерти он распугивает мне клиентов. Вы не могли бы расколдовать его куда-нибудь подальше отсюда? Рада видеть тебя, герой. Вы уже избавились от призрака? Руби канаты! О, наконец-то добрая душа, что не бежит при одном моем виде. Сколько лет я этот клятый пляж бороздил? Неужто тебя боги послали, чтоб меня от мучений избавить? Мой дух покоится на дне морском. А бедная моя женушка осталась тосковать. Думает, я был простым рыбаком и до сих пор где-то в море плаваю. Ты, друг, удивишься, когда узнаешь, что у меня на стороне было пиратское дело. Сокровища, что грешным делом нажил, я зарыл на западном пляже у пристани. Если ты возьмешься за лопату, откопаешь клад и отдашь моей женушке, я тебя одарю несметно. Лопату можно в городе купить, на рынке.
все еще не нашел? Приятель, клад рядом с пристанью на западном пляже. Если к морю лицом стоять, слева. Все еще, приятель, клад рядом с пристанью на западном пляже. Если к морю лицом стоять, слева. Вы уже избавились от призрака? Я здесь. О, пиво было бы отлично. Я здесь. Большое спасибо. Будь так любезен, не нарушай закона. Так скучаю по... Я часто здесь стою, гляжу на волны. Мой муж много лет назад пропал в море.
отправился ловить рыбу и так и не вернулся. Но я надеюсь, что еще когда-нибудь увижу его. Я все думаю о тебе, дорогой мой. Подчиняйся законам. Вот бы вновь услышать. Ох, мамочки мои, это от моего мужа? Говоришь, сэкономил, катая на лодке туристов? Да, я помню. Он брал на борт каких-то людей. Издалека они были похожи на разбойников. Глупо, правда? Я знаю, он обо мне заботился. Такой был добрый, честный. Спасибо тебе большое. Я буду ждать, когда он наконец вернется. А пока пойду за покупками. Сумочку из оборотневой кожи, чтобы заглушить тоску. Я здесь. Я здесь. Держи в рамках закона. Ура! Куращук. Вы уже избавились от призрака? Ура! Клянусь, фок-мачтой, морской волк, тебе можно верить. Меня ждет покой. Но прежде я выполню свою часть сделки. Остальные пожитки я зарыл на здешнем кладбище, под топором у статуи. Если их никто еще не прикарманил, забирай. А теперь прощай. Вы уже избавились от... Вы от него уже избавились? Да! Чудесные новости! Тогда заходите, навестите нас с курочками! Соблазню вас. Добро пожаловать, сэр! Интересуетесь новым видом спорта? Называется курабол. Я сам его изобрел.
заходим в круг и пинаем цыпленочка, так чтобы он шлепнулся в нужное поле. Разные поля, разные очки. Все очень просто. Глазомер у меня уж не тот, но куда цыпленок шлепается, я обычно слышу. Ага. Так что, желаете сыграть? Хорошо, сэр. Если передумаете, я буду ждать здесь. Приятно видеть тебя, герой. Эй, красавчик. Знаешь, а ты симпатичный. Ура! Сразимся бок о бок во имя добра. Держись в рамках закона. Он на нашей стороне. Я ей нравлюсь! Ох,
Она такая красотка! Вот, возьмите себе за труды. К чему мне это все, когда я обрел любовь? Но помни, закон не нарушать. Привет! Он такой класс! Какое небо голубое! Куда же эта крыша девалась? Помните, его может вылечить только ведьма с городской набережной. Чудно, то самое. Все, что мне теперь нужно, пару часов. И? А вообще-то знаешь чего? А у меня ведь есть это зелье. Да чего ж, память дырявая стала. Так грибочки я приберу, коль не возражаешь. Я их немножко покуда спрячу. Ага, в общем, будь здоров. Какое небо голубое! Куда же... Не верится, что эта женщина помогла нам. Ей-богу, больше никогда не пойду смотреть, как жгут ведьм. Мы не забудем твоей доброты, герой. Да пребудет с тобой удача.